Вот в Салар есть еще вот такой отель. Здесь камни, но у них есть там песочек. Я вам покажу. Это тоже новый отель. Ему лет 5. На первой береговой. Но с детьми, наверное, будет некомфортно, потому что приходится с пирса прыгать. Вот видите вы сами. Здесь, конечно, небольшой песочек. Вот так отель располагается. Это не реклама.